Организация по мониторингу прав человека призвала Анкару перейти от заявлений к практическим действиям касательно вопроса Восточного Туркестана. Напомним, что на прошлой неделе пресс-секретарь Министерства иностранных дел Турции Хами Аксой выступил с заявлением, в котором призвал Китай закрыть лагеря политического перевоспитания и подчеркнул, что наличие подобных учреждений в 21 веке – позор для всего человечества. Министр иностранных дел Ирана подтвердил вероятность военного конфликта с Израилем. Выступивший на конференции по безопасности в германском Мюнхене, Джавад Ариф заявил, что вероятность войны с Израилем увеличивается с каждым днем. В рамках визита азиатских государств наследный принц Саудовской Аравии посетит Пакистан, Китай и Индию, где обсудит вопросы торговых отношений, энергетики и финансов. По информации Министерства иностранных дел Китая, Мухаммад бин Салман прибудет в Пекин в эту среду и проведет переговоры с главой Китая Си Цзиньпинем и его помощником. Пресс-секретарь Министерства иностранных дел Китая Хуа Чуньин подчеркнула, что визит саудовского принца знаменателен с точки зрения китайско-саудовских отношений и сотрудничества в рамках проекта «Единый пояс, единый путь». На прошлой неделе президент Беларуси Александр Лукашенко встретился с Владимиром Путиным и обсудил с ним ряд важных вопросов. На пресс-конференции, организованной после встречи, Лукашенко заявил, что готов объединить территорию Белоруссии с Россией. Выступивший на конференции по безопасности в Мюнхене, Абдуль-Фаттах Сиси раскритиковал Турцию. Пытаясь услужить Западу, Сиси сделал странное заявление, в котором призвал провести реформу данной конференции, так как, по его мнению, на конференции излишне звучала исламская риторика. Более того, революционный лидер Египта посоветовал своим европейским коллегам быть бдительными в отношении мечетей и медресе.